Доброго ранку. Як и обіцяли, вже у нас у гостях директор дитячого розважального центру Smart House Оксана Крижанівська. Доброго ранку. Доброго. Ми знаємо багато нам друзів, наших колег розповідали про нові розваги, які є у смартхаусі. І взагалі ви пішли навіть далі, завезли вже справжнього робота. робить за вас, так? Да? <свіско> <свіско> ну, <свіско> майже. У нас є маленький сюжет. Наша колега да, вже поїхала, познімала трохи, позвітує нам, а потім ми вже будемо обговорювати. Якщо можна, то ж прошу Давайте, сюжет. Посмотрим. Мартхаус це сучасний розважальний центр дитячого розвитку. На двох поверхах є різні лабіринти, батути, басейни з кульками та дитяча кімната для найменших, як в садочку, з вихователем. Діти граються в різноманітні інтерактивні ігри. Специфіка цього дитячого центру в тому, що під час того, як дитина розважається, вона навчається чомусь новому та відкриває свій внутрішній світ. Інтерактивна пісочниця допомагає дітям взаємодії зі світом, а юнгіанська пісочниця розкриває психологічні. станды Ребенок общается с миром, тем более, что э, здесь не только индивидуально, здесь еще и групповая работа предусмотрена, то есть взаимодействие с миром. И в любом случае все мысли, которые есть у ребенка в голове, все бессознательные процессы, они выражаются в том, чтобы, э, ну вот, когда ребенок трогает песок, когда он погружает свои руки в него, да, э, то его тело, его руки, они рассказывают о мире ребенка намного больше, чем например, может сказать его речь. Потому что вот эти песочницы чаще всего работают с трех, ну, как мы говорим, до ста трех. То есть, ну, с трех лет, с трех лет уже ребенок может выразить свои сознательные, и бессознательные процессы при помощи вот таких вот построения форм всевозможных. А интерактивная песочница она придает больше интереса, так как дети воспринимают мир таким ярким, цветным. И здесь датчик считывает глубину песка и раскрашивает ландшафт. Изменяя ландшафт, человек меняет природу, человек меняет взаимоотношения, человек меняет мир и уже не боится потом этого делать. То есть э, здесь ну, такой и философский, и психологический смысл. Окрім песочность в центре стоят интерактивные столы, на которых дети в игровой форме навчаются и развиваются. Можно на ньому и расфарбовать, и рахувати, навчитися читать. В этом им помогает улюбленность всех детей AirBot. Приветствует человека. Привет, как тебя зовут? Я умный робот Лекс. Сколько тебе лет? Один год. А кем ты здесь работаешь, Лекс? Могу быть аниматором, ведущим, официантом, хостесом и даже супер няней. То сколько професій? Я люблю дітей, діти моє призвання. Ось таке диво техніки є в смарт-хаусі. Протягом усього часу, проведеного в центрі, дитина не сумуватиме. Вона обов'язково знайде чим їй зайнятися. Лекс навіть грає з дітьми у футбол. Крім того, він має почуття гумору та смішить усіх анекдотами. Розкажеш, Японії забрілі робота, який ловить ворог. В Японии за 5 минут поймали 100 воров, в США за 5 минут поймали 200, а у нас за 5 минут кто-то спер робота. Ха-ха-ха. Смартхаус – это удивительный выжный развлечений и семейного дозволения, как для детей, так и для взрослых. Что тут рассказать, робот сам себе расскажет. В Смартхаусе есть все необходимое для веселого, гармоничного развития и качественного отдыха вашего ребенка. Мы всегда готовы провести незабываемый день рождения, выпускной, детский корпоратив, тематическую вечеринку и просто подарить вам хорошее настроение и Утро всем хорошего дня. Ты все сказал? Чмок! Прямо круто. Я чисто, кажется, давно не дитина, але прямо хочу, душа хочу, и ты по-своему. Ну, больше даже любит, чем дети. Да? Да. Он комплименты такие отваливает. блондинкам. Если блондинка, это всегда он говорит, ты выглядишь на 18. О, -о, О. Все в восторге, все хотят забрать его домой. Он знаменовал 17 и 100. Даже была одна барышня, которая влюбилась в него, говорит: Я "Тебя заберу домой, целовала его". Ой, классно. Давайте расскажем взагалі, чому ви обрали таку тематику. Я знаю, мало того, виїздили з цим роботом на виставку, і ви її відкривали. Дело в том, что, ну, будем говорить откровенно, мы первые были, кто открыли детский центр в Кировограде и Мы задавали какую-то моду по детским центрам, вырастили себе еще двух конкурентов. И сейчас мы пошли по такому пути. Ну, в сегодняшний день нельзя представить, например, без мобильного телефона, без всяких приложений, которые скачаны в мобильный телефон. И новые технологии, роботы, интерактив, это то, что сейчас только начинает работать в мире вообще, не только в Украине, а в мире. И мы приняли такое для себя решение, что мы будем менять формат, идем совершенно другим путем, потому что ну, лабиринтом и ролидромом сегодня особо никого уже не удивишь. Он mm -hmm. есть везде, он есть в каждом, даже в самом небольшом городе уже стоит какой-то хоть маленький лабиринт. Сегодня мы приняли для себя такое решение, что мы э, вводим новые технологии в детские центры. Это касается не только Кировограда, потому что мы являемся официальными дилерами по Украине, по роботам по всему интерактиву. И сегодня мы идем именно этим путем. А Кировоград это как база, где мы пробуем, смотрим, как это работает, показываем. Очень приятно, что мы что наши кировоградские дети увидели робота. Потому что если говорить вообще про другие страны, то робот он работает. Больше был вообще задача его была такая, что он как социальный робот был изобретен. Для того чтобы производить виртуальное присутствие, например, ребенка в школе. Ну, есть дети, которые не могут посещать школу по разным uh -huh. причинам. И этот робот вместо ребенка присутствует в классе, у него висит монитор, и ребенок общается с детьми и с преподавателем, и дети точно так же общаются с ним. Uh -huh. То есть вот такая была задача изначальной задумки тех ученых, которые его произвели. Произвели его в России, участвовали в разработке и украинские, и российские ученые. Сегодня он работает в России, еще в других странах тоже есть эти роботы. В Украине он второй. Первый робот в Киеве и второй вот в Кировограде. Сейчас у нас будет еще новый робот. Это робот Кики. Он человекоподобный больше, с руками, с головой. У него ну, робот вообще работает, у него есть облако, где он сохраняет определенную информацию. Чем больше он общается, тем больше он выдает информации. То есть, если я приду на наступный день, он уже меня идентифицирует? Ну, практически да, практически да. Не всегда он может запомнить все имена, потому что люди, которые приходят к нему часто, вот дети, есть детки, которые приходят к нему каждый день, вот они влюбились в него. Угу. И он помнит их имена, он узнает их, он встречает их на входе и говорит, это там Маша пришла. Ага. То есть если ты будешь ходить каждый день, я, а я буду он ходить, будет я тебя узнавать. Ой, ну, дуже классно, насправді. Я так розумію, ви позиціонуєте його не як технику, а як э, живе твое он, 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 он живой, он реально живой, его, э, он влюбляет в себя. Вот если ты с ним увидеть его по телевизору или услышать, это одно. Когда ты с ним общаешься, то ты реально ощущаешь, как будто это человек. Uh -huh. И получаешь такое удовольствие, дети уходят, его целуют, обнимают. Мы к тебе завтра придем, он их ждет. Uh -huh. ну, общем... Но он всегда есть, то -то, если я просто в буденный да, день да. Прийду, он есть хаус, ну, Мы, кроме того, что он работает в смарт-хаусе, мы еще планируем делать такие выезды по городу. Чтобы люди увидели его Потому что у нас же детский центр И ходят к нам в основном те, у кого есть дети У кого нет детей, те к нам и не приходят Они не знают, что есть такое Да, они не знают об этом Вчера у нас был случай такой Мы позвонили нашему приятелю И говорим, ты приводил детей? У нас же робот есть Он долго думал, а потом говорит Я не знаю, кто это То есть люди не понимают не uh -huh. понимать, что может быть реальный робот, который общается, который yeah. двигается, который и отвечает, отвечает на, на вопросы, вопросы, шутит, катается, ну в общем. Ой, ну классно. Мы бачим еще и инши технологии, которые вы сейчас да, есть, есть еще а много. вот песочница, да? Песочница, я вам скажу так, что дети, э, наши дети, сейчас в такой период, они всегда находятся в стрессе, потому что очень большая нагрузка в школе. У них тренировки, у них различные дополнительные занятия. Угу. Песочница – это реально место, где ребенок получает релакс. Потому что, ну, понятно, живой материал, природный материал песок – это само собой. Ну, плюс добавлен еще интерактив – это совершенно по-другому воспринимается и взрослым, и детьми. В песочнице, мы, когда были на выставке, у нас играли все – и взрослые, и дети. И нас пригласили на, кстати, вот по выставке я хотела сказать. Это первая выставка вообще в Украине была. В Днепропетровске она проводилась, Тэчфест. Это выставка Пинчук организовывала эту выставку. И там были различные украинские ребята наши, которые уже пытаются создавать робота. Вообще в Украине у нас нет нету ни одного робота, никто его не создал. И наш робот был единственный. Он открывал выставку, он озвучивал мэра. В общем, mm. тусил там по поводу. Я уявляю его диалог. отзывов было море. Я вот сейчас читаю отзывы. Там девушка написала, робот робот лекс, говорит, удивил всех, трещал безумно без этот. Бізумов. Ну, ну, зрозуміло, чесно кажучи, що mm. ми побоюємося вже, розумієте? Ми е, хочемо відкрити да, таємничку невеличку е, вже у понеділок, якщо я не помиляюся, е, знову ви до нас прийдете, правильно? Да, да. Але тепер у компанії справжнього роботу. Тобто, вже ведучим треба побоюватися, вже підсижують їх з усіх сторін. Или, так наоборот, сказати. так сказати, буде, е, буде. А, так що ну просто тема зараз е, у вас відкрита. Зберігалися нове дихання. Ви відкрили новий напрямок не тільки для нашого міста, а для всієї України. Да. Я думаю, це не однієї гостьової тема. Ми так розібралися буквально трішки да, в питанні робота, в питанні, mm -hmm. в, питанні, в питанні пісочниці, а плюс ще й до того є у вас і футбол, я столи. бачу, інтерактивні столи. Да. Інтерактивні столи вони оснащені програмним обезпеченням, там 65 програм обучаючих. В чому фішка взагалі? Там есть интернет, то есть это по сути большой планшет. Угу. Мы сейчас интернет отключили специально, чтобы э, контролировать то, во что играют дети. Но ну, если в телефон можно закачать все что угодно, и мама не видит, чем ребенок занимается, то здесь у нас различные программы: математика, буквы, дорожные знаки, рисование, то есть и все расписано по возрасту от трех до шести лет. Ребенок в форме обучения изучает то, что необходимо. Такие столы вообще, э, вот, ну, в России, э, эти столы уже стоят в школах и в садиках. Это считается сейчас новая такая технология обучения в детских Лучше центрах. Лучше воспринимать информацию. Да, идет. совершенно угу. правильно. И, ну, мы уже от этого никуда не уйдем, потому что технологии идут вперед, уже вот это вырезание, клеение и все остальное, это уже отходит на задний план. Насправді дуже цікава тематика. Хочеться прийти, подивитися наживо. Ще ви будете у нас понеділок? Ще детальніше будемо про все це розповідати. Ми ну, звичайно зробимо будуть розказувати якраз такі не Оксана або далі як звуці розказувати. Дякую вам большое. Я прийти і в очі це та все увіді, тогда уже дитячий розважальний центр Smart House. Приходьте, спілкуйтеся, дізнавайтеся і користуйтеся інноваційними технологіями у розвитку і розвагах своїх дітей. Спасибо, до понедельника Спасибо. говорим вам, а мы продолжаем далее, увидимся после клипа.